Praise God, Church. I'm glad we can all gather here today. Мы рады, что мы здесь. Amen. Yep. So I want to start off with saying that I work in the investment and life insurance industry. Investment and life insurance industry. Amen. That's where I work. Oh, okay. Yeah. So I'm going to be referencing that today, so hopefully I don't lose many of your attention today. Будем проявлять особое внимание сегодня. So I want to start off with a few definitions or groundwork, you can say. Я хочу начать с несколько определений. So, what is salvation? Что есть спасение? So, the definition of salvation is определение спасения есть deliverance from sin and its consequences. Освобождение от греха и освобождение от последствий греха. And through salvation we gain eternal life. И через спасение мы приобретаем жизнь вечную. So what is life insurance? Итак, что такое insurance для жизни? It's a contract between an issuer and a policyholder. Insurance для жизни — это, когда insurance делаешь на жизнь, что это контракт между тем, кто заключает, и между тем, кто может этот контракт исполнить или дает. So there are two types of that. И есть еще два типа вот этого соглашения этих контрактов или этих контрактов. The first option is cheaper and has expiration date. Есть дешевая, но есть другая. And the one that is more expensive. И та, которая более дорогая. It provides benefits such as retirement income. И там есть много таких дополнительных бенефитов, когда ты идешь на пенсию, она помогает уже. As well as interest-free loans. И также ты можешь там что-то, деньги взять без процента у них. So, there are two types of life insurance, but one type of, one eternal life. Insurance, конечно, может два, может быть и больше, но insurance для вечной жизни, это есть только один. And looking at 2020 and this, our current situation, и смотря на ситуацию в этом году, в 2020 году, many people started to worry about their life situations. Многие люди смотрят и выход из их положения жизненного смотрят на этот insurance. They are starting to worry or think about what will happen if something happens to them or their jobs. И они думают, а что если со мной что-то случится? А что если с работой у меня что-то случится? Что будет? Will their debts be covered? Будет ли там покрыто это какие-то проблемы или обстоятельства? And how will my family live after I'm gone? И если меня не будет, и как же моя семья будет жить без меня? This global shutdown could also have influenced or touched upon our spiritual lives. И вот это, что очень многие предприятий, работ и церквей, оно несколько там закрыто, оно поменяло всю систему жизненной такой устройства и стабилизации. We might start to think about our own personal salvation, how stable our relationship is with God. И нам нужно проверить также, насколько мы уверены и благословлены в нашем спасении, что мы уверены, что у нас есть вот это вечное спасение. The thing is, you can pay for life insurance and you can buy a policy, but you cannot pay for salvation or eternal life. Insurance на жизнь здесь на земле, так называемая жизнь, но в самом деле уже когда умрешь, то ты его можешь купить, а вечную жизнь тут не, за деньги не пройдет. So how do we get salvation? Итак, как нам, как мы можем это спасение заиметь? I want to turn to John chapter 3,
Иоанна 3:15. It's a very famous passage, as we all know. So it goes like this: so that everyone who believes in him will have eternal life. For this is how God loved the world, he gave his one and only Son, so that everyone who believes in him will not perish but have eternal life. God sent his Son into the world not to judge the world, but to save the world through him. Ну, Иоанна 3:16, мы все знаем. The next passage I want to read back to back would be Acts chapter 16, verse 26. И еще 16:26. Деяния. And suddenly there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken. And immediately all the doors were opened, and everyone's bonds were unfastened. When the jailer woke and saw that the prison doors were open, he drew his sword and was about to kill himself, supposing that the prisoners had escaped. But Paul cried out with a loud voice, "Do not harm yourself, for we are all here. And the jailer called for the lights and rushed in. And trembling with fear, he fell down before Paul and Silas. Then he brought them out and said, "Sirs, what must I do to be saved?" And they said, "Believe in the Lord Jesus Christ, and you will be saved, you and your household." And they spoke the word of the Lord to him and to all who were in his house. And he took them the same hour of the night, washed their wounds, and he was baptized at once, he and all his family. Then he brought them up into his house, set food before them, and rejoiced along with his entire household that had believed in God. In these passages, they show that the only thing you need for eternal life is to believe. Из этих мест Священного Писания мы видим, что для спасения нужно веровать. So someone might ask, so why do I need to do good works if all I need is to believe? Здесь мы не видим о том, что нужно дела хорошие. If you have secured salvation, what will be the motive to do good works? И если ты уже спасен за счет веры, а зачем еще делать добрые дела? Well, going back to two types of life insurance. И если мы вернемся назад к земному иншуренсу на жизнь, страховке на жизнь. One costs more, but provides more benefits. Посмотрим на ту, которая дороже и которая дает больше выгоды. There is a monetary cost or sacrifice to receive those benefits. Для того, чтобы получить те лучшие бенефиты, нужно больше заплатить. The thing is, God has already paid that cost. А в спасении Бог за спасение наше уже уплатил. God had Jesus die on the cross for us to pay for the sins of humanity. И Он уплатил не только для нас, но за все человечество. So, to confirm that point, I also want to read from Matthew chapter 5, verse 14. Еще прочитаем из 5 главы Матфея, 14 стих. It goes like this: "You are the light of the world, like a city on a hilltop that cannot be hidden. No one lights a lamp and then puts it under a basket. Instead, a lamp is placed on a stand where it gives light to everyone in the house. In the same way, let your good deeds shine out for all to see, so that everyone will praise your heavenly Father." I want to read another passage back to back with that one. It's going to be Ephesians chapter 2, verse 18. Ну, рекомендуется, когда он читает по-английски, нужно читать тоже, по какому языку вы можете. I have Ephesians chapter 2, verse 18. Sorry about that. It says, "God saved you by his grace when you believed, and you can't take credit for this. It is a gift from God. Salvation is not a reward for the good things we have done, so none of us can boast about it. For we are God's masterpiece. He has created us anew in Jesus Christ, so we can do the good things he planned for us long ago." Again, we see that works are not required for salvation.
Мы видим, что хотя добрые дела для спасения не есть такое требование, but they are good for the Christian life. Но для жизни христианской они есть то, что происходит из этой жизни. Aside from the jewels we will receive in our crowns in heaven. И еще также будет в небесах награда. This fulfills our purpose on earth of spreading the good word. И на земле это есть предназначение христианина, чтобы мы делали добрые дела. And I wanted to set a few questions we could ask ourselves. И я хотел бы задать некоторые вопросы для нас. Does our contract hold weight? Еще раз. Is there value in our contract? Есть ли ценность в том контракте, который мы заключили? And I also want to finish off with this depth question. И желаю закончить так. Are you being passive or acting casual in your walk with Christ? Являемся ли мы такими просто ничего, может, не делаем, когда мы идем за Христом? Is this because we know we're all set? Или это мы так ничего особо не стараемся, потому что мы знаем, что уже имеем жизнь вечную? Or are we on the other hand? Или по-другому? Are we actively contributing and creating a strong relationship with our Lord? Или мы стараемся трудиться для того, чтобы Царствие Божие оно возрастало, продвигалось? I hope that these passages will sink into our mind. И пусть это будет в нашем уме и разуме. And give us something to think about during the week. Чтобы, когда мы будем проходить, значит, наши обыкновенные дни, be blessed, church. Чтобы было благословение. Amen. And we're going to pray. Praise God, brothers and sisters. Слава нашему Богу, братья и сестры. Today I would like to preach about friendship. Сегодня я хочу проповедовать о дружелюбии. I'd like to start off with a chapter in the Bible, a verse, John chapter 15, verse 12. Начнем от Иоанна, 15 глава, 12 стих. This is my commandment. Love each other in the same way I have loved you. There is no greater love than to lay down one's life for one's friend. You are my friends if you do what I command. I no longer call you slaves because a master doesn't confide in his slaves. Now you are my friends since I have told you everything the Father told me. It is good to have friends in our lives. Хорошо очень иметь друзей. Not bad ones, but good ones. Не плохих, но хороших. Good ones to have relationship with Jesus. Те хорошие друзья, которые имеют отношения с Богом. As it says in 1 Corinthians 15, chapter 15, verse 33. Как написано 1 Коринфянам 15, глава 33 стих. Don't be fooled by those who say such things, for bad company corrupts good character. This means if you have a friend that does bad things such as steal, lie, swear. Это что это стих обозначает? Если у тебя есть друзья, которые ругаются, может, крадут, you will start to become more like them. Ты начнешь становиться быть более похожим на них. I'm not going to lie, I've had friends like these before. Я не буду вам обманывать, буду искренний, я имел таких друзей. I try my hardest to like try bringing them to Jesus Christ. Я все приложил свои старания привести их к Иисусу. They don't listen. Они не слушали. They just, it goes in one ear, out the other. Заходило в одно ухо, выходило из другого. So I don't talk to them anymore. И поэтому я больше с ними не имею общения, не говорю.
Good friends will do such like good things, such as read the Bible. Хорошие друзья будут иметь отношение с Словом Божьим. They will listen to you. Они будут слушать тебя. They will go to church with you. Будут с тобой ходить на служение. They will praise God with you. Будут прославлять Господа с тобою. In Ecclesiastes chapter 4, verse 9 through 10. Екклезиаст 4 глава 9 по 10 стих. Two people are better off than one, for they can help each other succeed. If one person falls, the other can reach out and help. But someone who falls alone is in real trouble. They're in real trouble, yeah. This is a very good verse. Это очень хороший стих. Because it tells us that having a good friend in our lives, maybe just good friend, maybe just one good friend. Он говорит, хорошо иметь хорошего друга, даже если одного. They will always be there for you. Они всегда будут там для тебя. When you fall from Jesus, your friend will bring you back up to Jesus. Если ты даже отпадешь от Господа, твой друг будет тебя звать, призывать опять к Иисусу. This is one of the reasons why God created friendship. Это одна из причин, почему Иисус пришел за нами. That we would not be alone in our lives. Он сказал, вы не будете сиротами. It is one of the greatest blessings from God. Это одно из больших благословений от Бога. We didn't have best friends. Getting through life would be hard. Если у тебя нету хороших друзей, то жизнь может быть чуть сложнее. And for the beginning of friendship, there's Adam and Eve. There's what? There's what's beneath? At the beginning of friendship, there's what? Oh, в начале дружбы был Адам и Ева. When God made Adam, God saw Adam was alone. Когда Бог его создал, Адама, он увидел, что он был одинок. And he said it was not good to be alone. И он сказал, нехорошо быть человеку одному. So in Genesis chapter 2, verse 18. Поэтому мы читаем в Бытие 2 глава 18 стих. Then the Lord God said, it is not good for man to be alone. I will make a helper who is just right for him. This is where he makes Eve. И это здесь, где он сделал Еву, создал. So it's not good to be alone. Поэтому нехорошо быть одному. Always have a good friend in your life. Хорошо иметь хорошего друга в твоей жизни. Stronger relationship with Jesus Christ. И чтобы иметь крепкое отношение с Господом. Amen. Аминь. О, благословенное имя нашего Господа Иисуса Христа! Я счастлив. Весьма счастлив. Почему, дорогие братья и сестры? Потому что в Доме Божьем. Я не представляю, как бы ни был этот виртуальный мир прекрасный, в который хотят нас загнать. Но, дорогие мои братья и сестры, когда я смотрю вам в ваши глаза, когда я смотрю и не могу, нас посадили сегодня, чтобы мы слушали это пение хвалы, благодарности Господу. Я не мог сидеть, я встал. И я начал прославлять вместе с нашей молодежью имя нашего Господа Иисуса Христа. Да так прославлял, что начал кашлять, а себя берег, потому что знал, что должен был, буду проповедовать сегодня. Берег. И хочу поделиться кратеньким свидетельством, что я благодарен Богу, знаете, за этот коронавирус, так называемый. Что, почему? Потому что именно в этот коронавирус я узнал, что у меня кашель, который уже более 10 лет, он не просто так, я простудился или еще что-то. Вот. Первое, что начали за мной наблюдать, это мои домочадцы. И моей дочери, они точки
пришла такая идея проверить своего Пашу, папу свою проверить. Она говорит: папа, а ну возьми вот эту таблетку. Я ее взял, и знаете, кашля у меня не было. У период, который я должен быть кашлять. А что это такое? Папа, у тебя аллергия. Именно весной, именно осенью, в этот период что-то происходит, не знаю где-то, то ли в моем организме, то ли, дорогие братья и сестры, в деревьях или поре года, что-то происходит. Поэтому пусть не будет у вас, я благодарю моего Господа, что Он открыл, я живу с этим. Вот, пусть не будет у вас то, что было, чего была жена моя свидетелем. На этих днях она попала в госпиталь. Ну, и там же ж и утром, и днем, и ночью у тебя, к тебе кто-то приходит, о тебе сильно заботятся и не смотрят на то, устал ли ты, или хочешь спать, или ты хочешь кушать. Обязательно тебе делают они то, что им надо делать. И вот они меряют у нее давление. А мы как раз с ней разговариваем по фейсу. Вот. Я ее вижу, она меня видит, мы улыбаемся друг другу. Все. И надо же мне в этот момент, когда мы разговариваем по айфонах, я кашлянул. Если бы, жена мне говорит, если бы ты видел, как та медсестра сиганула от меня, как она отскочила. Братья и сестры, люди наполнены этим страхом. Поэтому, пожалуйста, я вам засвидетельствовал, я могу кашлянуть. Но я благодарен Господу, и на работе меня проверяют. Вот масса вопросов, и тебе температуру, это работать я могу. Общаться с народом Господним я тем более могу бы с любным Господом, потому что чувствую, что кроме кашля у меня больше ничего нет. Благословен мой Господь и имени Его Святому. Да будет слава. Почему еще счастлив? По той причине, что дважды Господь чудесным образом мне говорил моему сердцу сегодня. И за прекрасный insurance, life insurance. Нет, не эти 70, 80, или сколько мне даст Господь прожить. На всю вечность. Благословен наш Господь. Слава нашему Господу. И причем for free. Вера моя и ваша нам это подарила. Через второго брата мне и вам Господь говорит, что тот, который дал, подарил нам этот замечательный иншуринс, вечный иншуринс, он все-таки хочет чего-то от меня и от вас. А именно чего? Оказывается, второй брат говорил, что он создал, простите, этот же самый брат, говорил о том, что он наш, подписавший этот контракт со мной и с тобой, мой брат и сестра, он создал нас на что? Добрые дела, оказывается, которые мы что должны делать? Совершать. Вторым же нашим благословенным братом Бог говорит моему и вашему сердцу, в чем заключается эта моя работа. Могу ли я хвалиться вам? Люблю Господа, люблю Бога. А при выходе из дома молитвы в фойе никто ненароком наступил мне на мой мозоль. И вдруг я взорвался.
на моего брата, с которым мы вместе слушали эти замечательные проповеди в Доме Божьем. И все. Я маленький пример привел, но их может быть, они могут быть намного больше. Кто-то из тех, которые рядом со мной в одном Доме Божьем, в одной Slavic Full Gospel Church, кто-то сказал, а мне нелестное, и понеслось. А мой же тот и твой, кто дал нам этот free insurance жизни вечной, говорит, как можете меня любить, если вы не можете не то что любить, а умещать друг друга? Такого не может быть. И вот, как ни крути, но оказывается, чтобы быть христианином, чтобы светить по-христиански, чтобы осолять окружающих меня в церкви, в доме, на работе, в супермаркете, как ни крути, надо нечто. Как и этот обыкновенный, наш брат говорил, иншуринс. Подписал контракт, ну и казалось бы, сложи ручки. И живы, и ожидай момента, когда эти дивиденды на тебя однажды через 5, 10, 20, 30 лет взвалятся. Но еще раз, но вы прекрасно знаете, надо вовремя платить. Маленькое дело, но неприятное дело, но маленькие суммы, оно потом выливается в большие суммы. Мало того, надо наблюдать за ним. Нет, я тоже его имею. И однажды пришел момент, когда я не наблюдал те проценты, которые они его мне накапали, а радовали меня они до этого времени. Фу! Это PowerPoint. Молодежь, вы понимаете, что такое PowerPoint? Естественный PowerPoint. Ага. Раз и не стало его. Оказывается, надо что-то делать. Надо что-то делать, чтобы на самом деле быть счастливым и благословенным, как я сегодня вам засвидетельствовал, братья и сестры. Оказывается, надо еще иметь хороших друзей. Сами придут? Нет. Быть дружелюбным надо быть. Раз. А затем еще и наблюдать. Не так, как оттянет твою плотяку иногда кому-то такому крутому или крутой, свободному или свободной. Это самое. А действительно, как братом было замечено, такого, который тебя от Бога не оторвал, а приблизил к Богу всемогущему. Ну и хочется мне поделиться. Это я так, как меня попросил, впервые за все служение в Америке попросил меня один брат, чтобы я его, если надо, поправил. Сегодняшний проповедник один, вот, то я думаю, что он понял, я не поправил, а я немножко сказал, что я очень счастлив, раз, и что действительно Бог сильно проговорил к ним и добавил, потому что оно меня настолько зацепило, это Слово Божье, которое говорил Дух Святой сегодня через наших дорогих молодых проповедников. И то, что Господь и мне вкратце на сердце положил, я поделюсь с вами, дорогие возлюбленные Господом, братья и сестры. Давайте вместе со мной откроем или прочитайте вместе со мною это место Священного Писания, записанное во втором книге, вторая книга Паралипоменон, из 15 главы, прочитаем
Два первых стиха. Тогда на Азарию, сына Одедова, сошел Дух Божий. И вышел он навстречу Ассе и сказал ему: «Послушайте меня, Асса, и весь Иуда и Вениамин. Господь с вами, когда вы с Ним. И если будете искать Его, Он будет найден вами. Если же вы оставите Его, Он оставит вас». Можем сказать аминь на это слово? Это правда. Это поистине большущая правда, говорящая мне и вам о том, с кем мы однажды подписали этот замечательный иншуринс. Вот он имеет такой характер. Он со мною и с тобой, мой брат и сестра, до тех пор, пока мы с ним. То есть, я ищу его. Я ищу его святого лица. Я с моей семьей, и ты со своей семьей сегодня здесь. Почему? Потому что у нас одни чувствования, у нас одно желание. Я в моем доме, и ты в твоем доме, потому что тебя тянет в твой дом. Как бы ни прекрасно у тебя было в твоем отпуске или на твоей работе, тебе все равно хочется домой. И я не знаю, как вы, но всякий раз, когда мы приезжали с нашими многими детками из так называемого отдыха, куда бы мы ни ездили, они выходят из микроавтобуса, они заходят в дом, и особенно самые маленькие, казалось бы, у них же энергии столько много, казалось бы, они дальше должны были бегать. Нет, они падают на диван или на кровать и так просто релакс делают. Они настолько счастливы. Наконец-то мы дома. Братья и сестры, что-то подобное должно происходить и с нашим Отцом Небесным. Вот этот Асса, это царь. Благословенный причем царь. Не такой, как его отец. Вот по-особенному он первые годы, причем не только первые, 36 лет прибегал к Богу, любил Бога, ценил Богом, надеялся на Бога, и Бог его весьма благословлял. И Бог, Писание говорит, и как мы прочитали, этот Азария, он пророчески сказал истинную правду не только царю Иуде и Вениамину, в смысле этим двум коленам сказал, этим многочисленным воинам он сказал эту истинную правду. Почему? Потому что Бог видел, насколько сердце царя Асы было предано Господу. Оно было весьма предано Господу. Перед ним выходит миллионная армия неприятелей, а у него и таких вооружений у него нету, и по количеству, но не испугался Асса. Вопрос, почему не испугался? Да потому, что начало его царствования, начало его хождения было не по-отцовски, как отец, как отцы. Некоторые и праотцы, вернее, но он решил в сердце своем крепко держаться Господа. И Бог
был с ним, и Бог весьма его благословлял. Проходят годы. Из юноши он уже превратился в почтенного мужчину. И вот приходит к нему войско. Это вторая глава уже, следующая. Вот 16-я повествует об этом. Что? Приходит намного меньше. Всего-навсего царь, который, у которого 10 колен, у Асы 2 колена, а у Васы 10 колен. И он не воевал еще с ним. Он всего-навсего демонстративно приблизился к пределам Асы и начал строить новый город. И затрепетало сердце этого благословенного царя Асы, который не трепетал, когда выходило на него войско у миллион человек. В Библии называют 100 000. Миллионная армия выходила. Не боялся. А здесь затрепетало сердце. И что написано? Тоже первые стихи читаем. 36-й год царствования Асы. Пошел в Ааса царь израильский на Иудею и начал строить раму, чтобы не позволить никому ни уходить от Асы царя иудейского, ни приходить к нему. И вынес Аса, 16 глава, 2 Паралипоменон, 2 стих читаю. И вынес Аса серебро и золото из сокровищниц дома Господня и дома царского, и послал к Ванададу, царю сирийскому, жившему в Дамаске, говоря: «Союз да будет между мною и тобою, как был между отцом моим и отцом твоим. Вот я посылаю тебе серебро». И дальше. Что произошло? Братья и сестры, нам Библия повествует, также служил Богу. Но что-то произошло. Иногда возраст даже влияет на наши отношения с нашим Господом. Вместо того, чтобы мне и другим уже сидеющим или седовласым, вместо того, чтобы нам приближаться к Нему, в возрасте нечто происходит, и мы начинаем удаляться от Господа. Эту особенность мы должны помнить. Она не должна нами обладать. Дорогие мои друзья, и не только Писание об этом говорит, но из нашей личной жизни иногда дети, которые знают прекрасно своего отца, прекрасно свою мать, что-то с ними начинает происходить в это время. И не в лучшую сторону, а в худшую сторону. Поэтому весьма благословенны те родители, которые, зная эту особенность, пока они еще не седые, а они уже начинают молить Бога: «Господи», это благословенны те родители, «Господи, если я увижу, что начинает оскудевать сила моя,
разум мой или еще что-то. Господи, сохрани не быть первое удаляющим себя от Тебя. Потому что Писание говорит, удаляющий себя от Тебя, что? Гибнет. Духовно. Ты можешь еще ходить на своих ногах или с вакером, но ты уже мертв. Храни нас, Господь, первое. Молить Господа, Господи, когда это начнет случаться со мною, если вдруг это начнет случаться. Благослови и сохрани, чтобы мне не быть обузой для моих детей. Это не грешно. Это не говорит о том, что ты не имеешь веры, мой брат и сестра. Нет. Говори искренне Господу Иисусу Христу. Я знаю массу прекрасных матерей и прекрасных отцов, за которыми ухаживали дети, но они не были им бременем. Они радовались, что Господь дал им эту возможность сеять, поддерживать своих родителей, как они поддерживали их в то время, когда они в этом нуждались. Поэтому благослови нас, Господь, братья, дорогие сестры. У Асы произошла проблема. Вторая проблема, на мой взгляд, дорогие возлюбленные Господом, братья и сестры. Аса уповал на Господа, и никогда ему мысль, когда он был помоложе, не приходила в его разум и в его сердце что-то выносить из дома Господня. Я еще раз повторю. Что-то выносить из дома Господня — это очень страшно. По ошибке ли что-то оказалось в сумочке? Или вообще, мои дорогие братья и сестры, вынести то, что мне Господь положил на сердце утром, положить в сокровищницу Господню. Если вы были внимательны, мы прочитали, что когда этот царь не вышел с множеством оружия на Асу, как раньше выходили миллионные армии, и он не дрогнул его сердце. У него был полнейший порядок, как в его царской казне, так и в сокровищнице или казне Господней. Там был полный порядок. Потому он выступал очень смело. Потому он был здоровый и благословенный. Признаюсь, братья и сестры, Господь очень много не отвечал на мои молитвы, когда я молился даже с елеем помазанием. И потом, когда все-таки я начал спрашивать их, что происходит? Кажется, сделал все по слову Господнему. Что происходит? Пожалуйста, если вдруг что-то есть, расскажите, поделитесь. Врачи диагноза не могут определить и так далее. Как будто все, говорит, исповедала все. Все нормально. Что это? Тогда я задаю вопрос. Из практики просто вопрос. А то, что принадлежит Господу, из вашей зарплаты или из вашей пенсии, все в порядке? Не выносите вы его из дома Господнего, а оставляете его в доме Господнем. И все. И лицо поникло. Не может сказать: нет, слава Богу, у меня все в порядке. У Асы, братья и сестры, проблемы пришли, на мой взгляд, не только потому, что он испугался. Испугался потому,
что у него была эта проблема. И не только свое вынес, когда испугался, отдал на врачей, но и из сокровищниц дома Господня. То, что у меня есть сегодня, предназначил я для сокровищницы дома Господня, я его вынесу, потому что мне пришла другая мысль, братья и сестры. Она осудит меня. Никто из вас не знает, в каком кармане я его положил. Но есть тот, который видит мою жизнь и мое хождение, и мое служение перед моим Господом. Итак, возлюбленные, не поможет, признаюсь, и Священного Писания не поможет, как Давиду, к примеру. Муж по сердцу Божьему, даже если ты самая благословенная и самый благословенный, этот инчуринс, о котором мы сегодня слышали, не поможет, если я позволять начну себе многое. К примеру, прекрасно знал Давид, Бог был с ним всегда. Не только когда Голиаф встал перед ним, но и когда медведь, лев появлялся. Не по возрасту Бог был с ним. Но настал момент, и опять-таки повзрослел Давид. Позволил себе нечто посмотреть. А как посмотрел, похоть сделала свою работу. Не помогло. И если доселе он был весьма благословенный, то от своих родных, от своих близких начал бегать. Мой брат и дорогая сестра, Бог, оказывается, видит, никто не видел, как он там посматривал в вечернее время. Никто не видел. Некоторые только знали, что вместо того, чтобы покаяться перед Господом, еще приложил еще один грех ко греху. Убил невинного человека. Поэтому да сохранит нас Господь. Да, мы спасены. Да, мы записаны в книгу жизни. Слава нашему Иисусу. Но нечто, чтобы уберечь свои глаза, когда проходит прекрасная девушка или женщина, тебе и мне дано. И наоборот, девушка, у меня есть власть включить эту малюсенькую штучку и выключить. Подсылает что-то тебе дьявол, отвернуться можешь. Более того, можешь даже раздетым убежать. Вы слышали множество проповедей на эту тему, но убежать от греха. Дано это право, храни Господь. И благослови нас, Господь, дорогая церковь, наследовать то, что нам Господь предназначил. Быть счастливым или же благословенным находиться в присутствии Его Церкви и Христа Иисуса, вечность зависит от тебя и от меня, оказывается. То есть, третий пример. Соломону два раза являлся Господь. Соломону, который знал
радичаться с чужестранными очень неприятно Богу. И не потому, что эти народы ему не нравятся. О, Бог знал прекрасно, о чем сегодня проповедовал Мороз-младший. Что худые сообщества развращают добрые нравы. Бог знал это, поэтому Он дал свой закон. Нет. То ли понадеялся на то, что Бог мне являлся дважды, кто есть в Израиле подобный мне, и распоясался и одну, и вторую, и тысячу. Нет. Это места, говорящие моему и вашему сердцу, что для того, чтобы инсуранс вечной жизни работал в твоей и моей жизни, надо маленькое, всего маленькое, крепко держаться Господа, слушаться Его. И если чего-то бояться, то только Его бояться. Не человека, не COVID-19 и так далее. Убегит, не будет прикасаться. Ну, разве только ты такой, как Иов, благословенный, и Бог знает о тебе. Я уже однажды говорил проповедь на эту тему, и благословенная, что вынесешь всякое искушение, что у тебя настолько сила огромная, духовная, экспириенс огромный, что ты устоишь перед всеми дьявольскими атаками, и ты прославишь Бога своего. А если не такой, как Иов, и не такая, как Иов, братья и сестры, не будет он работать в моей и вашей жизни, этот благословенный иншуранс, который дарован нам Господь Иисус Христос. Да. Мы приходим к заключению. Асса. Начало было весьма прекрасное. И долгие годы, как вы слышали, 36 лет, прежде чем пришел в Асса и испугал его. И хорошо, когда Давид взыскал Господа, да? Как много мы проповедей слышали на эту тему. Слава Господу! Господь простил, Господь не уменил, Господь чудесный. А если случится так, как у Асы, я уже не буду читать это место, вы прекрасно знаете его. Взыскал он, заболел, началось все с ног. Болеть начали ноги, а потом болезнь, Писание говорит, начала подниматься. И боящиеся и любящие Господа, они, как правило, вначале ищут, Господи, вразуми, что происходит? Все так было замечательно, чудесно. Господи, как? Вразуми, может, где-то оступилась, удалился от Тебя, нарушил волю Твою. Нет, Асса такой благословенный ранее взыскал не Господа, а кого? А кого взыскал Асса? Врачей! Я напоминаю, уже много лет я говорил на эту тему, какой степс, какие должны быть, прежде чем мне попасть в госпиталь. Все должен сделать по Слову Божьему. Асса забыл. Асса забыл. А забыл, потому что были моменты. И эти моменты мы помним. Хочем быть благословенными Господом. Давайте, братья и сестры, любить нашего Господа, как любил Асса в свое время его. Вот. Искать нашего Господа, как Он искал. Надеяться на Него, как Он надеялся. И делать угодное в очах Господа. И тогда, я уверен, жизнь его продолжалась бы и дальше, если бы не было именно тех моментов,
его жизни, какие прогневили лице Господа Иисуса Христа. Он туда присутствовал, если кого-то смущает это, потому что он вечный Иисус Христос. Он был и при Моисее, и Новый Завет подтверждает, когда он не просто ударил скалу. Вот. А Писание говорит, что Христос там был, когда выводился Израиль из Египта. Дух Святой был во все века, потому что это единый наш Бог. Но в лице Отца, Сына и Святого Духа. Да поможет нам Господь. Желаю и себе, и своему семейству, и вам, дорогая церковь, удержать то, что нам даровано через веру во Христа Иисуса. А это вечный этот иншуранс. Здесь на земле и в вечности. Человек – кузнец своего счастья. Мирские, мы говорили, это такая у нас была пословица, да? То есть, маленькое, но зависит от меня и от вас. Отвернусь, отвернется он от меня и от вас. Пусть Бог благословит. Только благословение. И я, и Господь желает для всех. Не только в временной жизни нас благословлять, но и в вечности радоваться вместе с нами. И если ничего, к чему я так старался и чего так приобретал на этой земле, я не возьму на небеса. Не возьму. Что положат, в чем меня оденут, когда отойду от этой земли, в том и останусь. Но в духовном смысле возьму единственное, что-то все-таки пойдет вместе со мною и с вами. А что именно? Гела, спасибо большое. Хочу или не хочу? Они идут вслед за мною? За нами, оказывается. Все мы, не убежишь, не спрячешься ни у какую церковь, которая проповедует, что нет, достаточно уверовать, достаточно быть записанным в книгу жизни. Это не только я, дедушка, так понимаю, но предыдущие наши молодые братья. Мы все сегодня, не сговариваясь, говорим об одном и том же. Почему? Потому что имеем, ну, хоть они имеют английскую, а я имею тоже Библию. Слава нашему Господу! Что ж, братья и сестры, давайте прославим нашего Господа и за иншуранс, давайте прославим имя святого нашего Бога и за то, что в нем даровано нам надеяться и уповать аж до седины, аж до последнего нашего дыхания. Нам даровано всем это обетование, что мы не останемся на эту великую скорбь. Братья и сестры, что мы будем возлюблены Господом. Братья и сестры, будучи испытаны 3,5 года, будем восхищены вместе с Его возлюбленной Церковью. Молимся. Слава Тебе! Хвала Тебе, мой Спаситель дорогой, за то, что Ты мой Бог. За то, что Господь, дорогой, на Тебя уповал я с юности моей. И все еще, Господь,